День добрый, дорогие друзья. Продолжаем обзор нашей комнаты. Вот что мы уже сделали. До этого не было короба, который закрывал батарею. Фальш-стены вот этой вот. Теперь мы ее сделали. Вот. Вверх. Сама труба закрыта, и батарея будет находиться внутри. Не будет выпирать. Там и закрывают декоративными, либо решетка, кому как больше нравится. Вот. Будет так это все. Вот. Здесь короб отшпаклевали. Будут поклеены обои, а внутри будет кладка из камня декоративного. Вот потолки отшпаклевали. Вот. Отшпаклевали наш короб с потолком во второй части комнаты. Вот так он теперь выглядит. Беленький, чистенький и красивенький. Получилась вот такой дизайн комнаты. Несколько уровней. Потолки. В середине вот потолок подвесной. И здесь потолки находятся подвесные выше, видите? И здесь как бы идет уже плита. То есть в этой части потолки ниже, чем вот в этой части комнаты. Вот. Начинаем уже отделочные работы. Потом выложу уже видео, когда мы произведем отделку, поклейку обоев, покраску потолков. Ставим уже решетки. Вон, видите, за коробом там спрятан подвесной плинтус потолочный. Вот, шторы будут как бы из потолка. Вот так выглядит сейчас эта комната. Это мой второй или третий обзор этой комнаты. Все, спасибо, всем удачи.